Уважаемые единоверцы, уважаемые соотечественники, великий праздник Айдул Адха Курбан Байрам, все мусульмане мира празднуют этот благословенный день. Именем Всевышнего поздравляю вас с этим праздником и хочу вам напомнить, что это праздник, праздник стремления к милости Всевышнего, через сострадание, любовь и надежды на милость Всевышнего. Праздник Райдуль Адха, Курбан Байрам, берет свое начало из истории, из жизни пророка Авраама, Ибрахим, алейхиссалам. Этот праздник дарит нам, учит нас милости, учит быть добрыми, учит нас быть любимым друг друга, любить друг друга, ценить друг друга. И этот праздник действительно тот праздник, который э, дает возможность людям оценить свою жизнь, как на каком пути они живут. Действительно, в этот праздник люди собираясь в мечети читают праздничную молитву, и после мечети, когда по пути домой они навещают своих близких, родственников навещают больных, которые лежат в больнице. Эти праздничные дни дарованы нам Богом, Всевышним Аллахом, Создателем нашим, чтобы мы не только думали о себе, но и те люди, у которых есть возможность резать курбан, пожертвования сделать, и смогли и угасить и свою семью, и своих родственников, и близких, а также одну третью часть своего курбана отдать детям, сиротам, малоимущим. Пусть Всевышний дарует нам благоденствие, и в этом мире, и в ином мире, инша Аллах. Также искренне в связи с этим праздником желаю им благоденствия, мира, согласия, любви, взаимопонимания. Не забудьте поздравить родителей своих, Аллах Берса. Пусть не будет войн, пусть не будет кровопролития среди людей, инша Пусть не страдают ни мусульмане, и другие народы. Мира, согласия всему нашему миру, иншаллах, да, до любви, достатка, духовного богатства, здоровья. И благополучия. Еще раз с праздником. Празднуйте, приходите в мечети, поздравьте других. С искренними добрыми пожеланиями. Усман Хазрат.